Дорогие друзья, всем привет! С вами Брук Ветер. Извините, как-то вот видно, не знаю, с какой стороны фонарь повесить. Ну, ладно, в общем, вот так будет. Для вас сегодня Александр Гамер. Это великий, замечательный русский поэт, прекрасный. С его произведением замечательным «Ромашки». Вот. Я вам его читаю, послушайте, пожалуйста. Где бродили с тобой первоклашками, тех краев нам давно не найти. Зарастают дороги ромашками, не проехать по ним, не пройти. Покрывается тело мурашками, хоть немного, давай постоим. Зарастают окопы ромашками. Здесь когда-то гремели бои. Их Иванами звали и Сашками. Безымянный мальчишка, прости. Зарастают могилы ромашками. Даже холмика нам не найти. Дикий хор с европейскими ряжками, страшных слов, грамматический строй. Зарасти все на свете ромашками, так и хочется крикнуть порой. Как бы ни были дни наши тяжкими, все пройдет, и дороги и пути зарастут луговыми ромашками. Только память не зарасти. Александр Гамер, Брук Ветер. Всем привет.